Значит, три основные платы, которые я использую для создания плат управления для холодильника. То есть три заготовки основные. То есть первый вариант, это в основном под заслонку. То есть сюда подключается заслонка с шаговым двигателем. То есть две обмотки, 4 контакта. Вот. А далее уже в зависимости от того, какой холодильник. Соответственно, может быть инверторный компрессор. Есть возможность сделать ПВМ выход, ПВМ на плату инвертора. Либо ставить обычное реле, вот, которое будет включать самый обычный компрессор. Реле Т на оттайке. Далее сюда к этой плате требуется отдельно адаптер. Либо 12 вольт, либо 24 вольта. Это в зависимости от того, какой вентилятор. Вентилятор может быть на 12 вольт, может быть 24 вольта, как у Whirlpool. Вот, соответственно, дальше это все впаивается буквально там за 15-20 минут. Прошивается чип, сюда вставляется Bluetooth. Ну и в принципе проверяется на стенде и готово к отправке. Дальше следующая плата. Это в основном идет под клапан. То есть здесь идет выход на бистабильный клапан. Также есть возможность подключить выход на плату инвертора. Ну, чаще всего это холодильники Indesit, Ariston клапанные. То есть заказ идет в основном на них. И там вставляется вот обычное реле на замыкание. Ну а далее как есть освещение, нет освещения, есть там кнопка двери, нет кнопки двери. Вот. Есть точно так же, как в предыдущей плате, можно озвучку поставить, допустим, чаще всего это 100 секунд. 100 секунд при открытой двери начинается сигнал. Вот. То есть здесь уже с блоком питания идет, потому что здесь нет смысла ставить там 24 вольта, не попадались, по крайней мере. Вот. То есть здесь вот такая плата, размер ее 10 на 10 сантиметров, то есть 100 на 100 миллиметров. И следующий вариант, это как бы No Frost. Можно под клапан No Frost, можно No Frost просто, другие остальные варианты, которые не попадают под тех. То есть здесь тоже есть уже питание 12 вольт. Здесь, скажем так, участок схемы, который именно работает либо с клапаном, либо его можно использовать там под какой-то на 220 вентилятор, освещение и так далее и тому подобное. В каждой плате у меня для удобства возле светодиодов, точнее возле релюшек стоят светодиоды, которые показывают, какое реле включено. Да, это по Bluetooth все тоже можно смотреть, но если надо быстро увидеть, как бы и красиво, и более информационно. То есть вот эта плата самая большая, ее размер, по-моему, 12 сантиметров. Вот, насколько не помню. То есть вот это точно 100 на 100. То есть 10 сантиметров на 10 сантиметров. То есть она чуть ниже, чем 10 сантиметров. И шире немножко, чем 10 сантиметров. Вот. А это 10 сантиметров на 9,3, по-моему.